Здорово, ребята! Сегодня будет лайфхак для продавцов. Даже представляться не буду, вы меня знаете. Лайфхак для тех продавцов, которые продают печи и дымоходы. И лайфхак сегодня представляет верховный жрец компании «Народный камин» Роман Романов. Вот оно, полено. Логотип. Сравните. Раз, два. Рассказывай. Ну что, логотип это немножко другого нашего осветления. Это комьюнити, причем логотип старенький, года так 2015-го. Сейчас логотип видоизменился, но тем не менее он такой существовал и остался запечатленным в сием приборе на века. На года, пока не продастся. Ребята, призываем вас оформлять свои магазины с логотипами выжженными, вытравленными на дровах. Видите, здесь написано by Grenex. Grenex. То есть это вы, как магазин, заказали такие шикарные вещи? Да, почему нет? Ты призываешь к этому другие магазины? Конечно, так это же элементарно. Представляете, когда приходит человек, он даже в дровах может отследить ваш фирменный стиль и кайфануть от того, что видит. Покупает фирменную вещь. Да, покупает фирменную вещь, хотя это всего лишь дрова. Спасибо. На здоровье.